А что это ты за усеницы делаешь? Как я потом буду вот это утеплять? Оно ж ровно не ляжет утепление. Воу. Давай ровненько делай все. О. Швабра какой длины у тебя? 7 метров, кажется, да, у нас? 6. Ну смотри, давай, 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 давай. Оп! И смотри, заусеница получается. Ее надо убрать. Правильно? Контролируйте, стоите троем, подсказывайте ему что-нибудь. Он первый раз эту рейку в руки взял. Первый фундамент его в жизни. Говорил, я шарю, я шарю. Что ты шаришь? Соседи, смотри, сколько. Да, в этом году так первый фундамент, да. 4 сечня 25-го року. Так что... Що... Вот такие у нас три будиночка по 140 квадратных метров. Первый только начинаем лить. Еще два впереди. Пол десятого утра. Ждем миксера, простой. Три будиночка по 140 квадратных метров. Броварской район, Киевская область. Село Зазимье с выходом на озеро.